Так, всем <coughs> доброго ранку. Продолжаем огляд футбольный. У меня сегодня будет на заставке, ну, была эта легендарная команда Динамо Киев СССР. Они же практически все сборные СССР были. Которая полила 86-й и 88-й год циклы. Они там рвали всех, как тузик тряпку. Но они выиграли Кубок Кубков, потом УЕФА, потом рванули Мир, там пошумели. Ну, не выиграли Кубок Мира, но они были одни из фаворитов, там громили всех. То есть у них тогда в группе была сборная Франции, чемпион Европы. Это Платини, Тигана, Жерес, ну их там много было. Придом, не, не придом, а забыл я как, ну их там много было, в общем. Все мега-мега звезды играли в топ-футбол. Я делал репост, зайдите, введите в ютубе сборная Франции, сборная СССР 02. И потом был отбор на чемпионат Европы 88 -го года. <coughs> Мы потом эту Европу финал вышли, проиграли в голландцам в финале. Биланов не забил пенальти. Тогда Братасов, стал Литовченко. Нет, посмотреть эту сборную, как там тогда в, тот, в том матче играли Бессонов, как играл Заваров. Заваров просто разрывал эту сборную Франции. И посмотрите в видео, там на минут 7-8 видео, какой уровень футбола был. Ничем не хуже, чем сейчас. Ничем не хуже. Только у нас был удар французов на удар наш. Атака на атаку. Вот так мы раньше играли. И там было Динамо Киев, Рад забил, Биланов. Заваров всю игру вел, в защите играли Кузнецов, э, этот, э, Демьяненко и Бессонов. И еще кто-то. Ну, было несколько россиян. Там Досаев, потом чуть Хидиатулин играл. Олейников такой из Минска. И посмотрите на уровень игры. <coughs> и что сейчас мы имеем. Так у нас раньше не было ни таких тренировочных полей, ни тренажерных залов, ничего. И как играли. Что вытворял Заваров. Заваров это вообще был, ну, это мега-мега-мега-мега, да. Вот это Александр Заваров. Кто увидит его, обнимите, поцелуйте, поблагодарите. Да. Топ игрок. Топ. И что сейчас мы бачим? Моих и в писю, и в сисю целуют, и анус им лежат. Ну, и как они играют. По игре. Я камни кидать не буду. Игра была нормальная. Мы выше своей жопы не прыгнем. Абсолютная э, правильная тактика была Реброва на матч. Э, он выходит из того, что может. Он абсолютно выпустил правильно трех опорников. Я буду аплодировать Реброву. И Назарина, и Армалюка и то, что нужно. То, що вам поставив Міхавку, я б його не ставив, Но, видно, сурки захотят продать міхавку і <кхи>, просять, щоб чтобы он грав. Каравай вчора зіграв слабо. В ну, чим края у нас слабо сыграли. Каравай в игру тормозив, і була ошибка, що випустили сразу Гуцуляка. Надо було випускати сразу в Анато. <кхи> По ярмалюк зіграв хорошо. Но в кінці накосячив з этим другим голом. Ну... Или наелся, но ну, ошибка детская. Трубин сыграл топ. Могли французы выиграть 8-0, а могла бы быть и ничья, например. Без проблем. На Назарине был стопудовый пенальти у, у Памикано. Назарина бил с подъема. У Памикано выставил прямую стопу. Первее он до мяча коснулся, а не первее. Была прямая нога. Это явный пенальти. Ну, авторитета сборной Украины не хватает, что вы поставили против Франции пенальти. Пенальти забей. Я вчера провально сыграл, он ходил, курил, жил своей жизнью. Но на него некому было играть, потому что ни Назарина, ни Ярмалюк, ни Очередка не, не могут нормально раскрывать зону. И ну, у нас лучший игрок матча Трубин, пенальти была нам поставлено заслуженное, но ну и в наше ворота, и мы должны были быть пенальти. А забей пенальти, фиг его знает. До 55-й минуты автобус играл. Да, работал. Там, гляди, могли бы еще и дернуть. Поэтому ребро сыграл абсолютно правильно: лидеров он поберег на тяжелейший матч, который будет через несколько дней с Исландией. И все, он сделал молодец. Я хвалю Реброва, так бывает редко. Ну и сборная Франции состав, там... Кунде, Салиба, Упамекано, Динь, Канте, Коне, Олиса, Шерки, Барколям, Бапе, Миньян, Гюстон, Куку, Экитики, Аклиуш. Ну, что еще? Ибраим Канате на, в запасе. Ну, всем, всем все понятно, да? кто победитель Лиги Чемпионов, французы, кто ...по обладатель золотого мяча француза. Что еще дальше говорить? Молодцы наши. И да, 25 ударов по нашим воротам, по их ноль. Но тактику Ребро выбрал правильно. После Ярмалюка Брестские второй, да, посыпались и Юга, Юга и Китики и эти Майкл Алиса уже добивали. До этого были молодцы абсолютно. Молодцы. Так. Дальше. Другие матчи. Ирландия-Португалия. Ну, ирландцев это двоечку забил Пород. 17 и 45 -е. 17 -е головой, 45 прошел и в троечку на противоход дал. У французов были, ой, у португальцев были моменты, не забили, Криштиана Роналда получил красную. Свое не забили, не ни Невеш, никто, да, сильная сборная, <клёх> но с надо выигрывать. У меня Джерси это, эти, Нью э, Патриотс, New, New США, бостонская команда. <клёх> так, Молдавия и Италия. Ну, Молдаване держали мяч, э, отбивались, играли в автобус. Ничего итальянцы не могли сб... сделать. Даже на 60-й минуте был момент, Молдаване должны были забивать. Э, потом, ну, в самом конце, Джанукам, вратарь Жухар хорошо тянул. Ну, в самом конце пропустили Манчини удар. И на 93-й из позита. То есть 88-93. А так бы была бы ничейка. Англия-Сербия. Нелегкая победа. Два шикарных мяча. Посмотрите, повторы. Сака забил шикардос в косашку. И Эзе в дальнюю девятку. Ну, сербы имели моменты. Могли искать сыграть ничью. Были моменты много у англичан. И были моменты у сербов. Сербы показали неплохую игру. Андора э, проиграла Аубании, как я и говорил. Забил этот Аслани с Интера. Он в Интере, по-моему, играет сейчас. Так, другие матчи. Норвегия порвала Эстонию. У них там какая-то разница что-то. Сейчас посмотрю таблицу. Сёрва забил 2 и Холланд 2. Ну, там, там катком они едут. У Норвегии 33 забито, 4 пропущено. Да уж. Азербайджан Исландия в теме. Э, так, сейчас, сейчас. Там э, в первом тайме быстро забил этот э, Гюдмансон и Ингансон и все. И они потом игру уже мазали. В Азербайджане краек пропустил линию, не оттянулся. Ну и получив фашист гранату. Так. И посмотрите обязательно повтор. Франция. СССР 0-2 в Париже. Это мы прибили чемпионов Европы. Как и какие, какой темп был, какая игра была. Да. И ничем не хуже, чем сейчас. Ничем. Так, кого я тут еще не обосрал? А, Армения, Норвегия. Ну, норвежцы этот, и вар, не Варга этот, как его, забыл. Его О, Варга, Варга, Барнабаш Варга. Он забил свой мяч, по-моему, головой. И армяне, ну, в принципе, ничего не смогли сделать. Помню, тогда еще в сборной СССР играл <coughs>, в начале 80-х Харен Аганисян, номер 10. Харен Аганисян. Так. Что еще я не обзирал тут сегодня обзирательно? Ну, сегодня Финляндия, Мальта, надеюсь, финны выиграют. Хорватия, Фореры 4-0. Словакия, Ирландия будет битва. Ничья, может быть, все что угодно. Люксембург, Германия, понятно, Германия разорвет. Гибралтар, Черногория, Черногория выиграет 2-0. Польша, Нидерланды, мега матч буду смотреть. Тут может быть все что угодно. Потому что у Польши нормальная команда. Ну, а так, в принципе, все. Всем э, Эрли Хован, 14 голов, э, лидер отборочного турнира. Верим в лучшее. Флок будет называться «Наши молодцы». Все.